Детство ушло дорогами желтого кирпича, медленно закатилось мячиком под машину, или лежит под стеклышком, что по нему скучать, нет ни одной причины. Светятся изумрудами новые города, сами себе на память, там будут жить другие, так по вещам которых и не было никогда, чувствуешь ностальгию. А мне сегодня, представляешь, пристранный сон приснился, где мы по Венеции гуляем, как будто ходим по воде. И чайки, там бывают чайки, о чем-то жалуются нам и пересказывают байки адриатическим волнам. Никто и не заметит, если мы тут походим в стороне и пропадем в закатном блеске, неисцелимые вполне. Не было ничего, кроме тебя такой, небо над серым го, серой его рекой. Не было ни черта этих домов, может быть, только та фотка да пара слов, что ты сказала мне, что я тебе сказал. Не было, было, не, разве в твоих глазах, как отражение тень, блики и голоса, долгий июньский день, веточка в волосах, что-то еще, скрипка без скрипача, маленькое плечо и поворот плеча, черная кошка, чай, твой неуемный смех, все, что мы невзначай, вытянули из тех мест, где туман густой, и облака его, кроме тебя такой, не было ничего. Это после никчемного дня, стойкий ужас нахлынувшей ночи, что идет и идет сквозь меня, и не хочет оставить, не хочет называть себя музыкой сфер, что играла, но сделалась тише. Если я вдруг умру, например, по случайности, ты не простишь меня. Кто-то будет тебя целовать, кто-то небо молитвой подкормит. Но кому надиктуют слова губ твоих стихотворная форма? Стихотворение, посвященное Кириллу Озерному. Посмотри, как меняется мир в зеркалах, как вода по воде умирает от жажды, как выходит наружу беспомощный страх, и рассказ начинается словом «однажды». Мы вернемся домой, никому не сказав наших новых имен и не выдав недуга отражением, запертым в мутных глазах захмелевшего друга. Где-то в Европе, в кафешке, в кресле, пусть так и будет, сидишь, и если даже вернешься, то не всерьез. Как бы мы жили в одних широтах, вместо зеркал друг для друга, что ты, мой генератор случайных слез, слез и улыбок нам, было бы грустно в этом пустом, повсеместном, русском, диком предгорье, но не ландшафт. Это теперь, а такое время, что напиши только «Здравствуй, племя, мла, постареет твоя душа». Но, окажись ты в моих объятиях, в красном, оранжевом, белом платье, мы бы не знали, куда нам плыть. Быт ли, не быт, я твержу годами эти стихи о прекрасной даме. Значит, других и не может быть. Спасибо.